это уже каждый будет смотреть индивидуально, когда ему удобно, потому что это время последней третьей ночи. Треть ночи, как считается, берем время от заката солнца, от времени Магриба до времени утренних сумерок. Сумерок, то есть это у нас, когда время фаджра, а если точнее, то пишут время тамам сухур, то есть время фаджра может быть чуть позже в мечети, а тогда, когда вот действительно утренние сумерки прорезаются и появляются, это на небе, когда, так скажем, видно утренние сумерки, а на линии простирает по всему горизонту. То есть темно-темно, светлая линия, и которая будет открывать небо, как открывается, как скажем, купол, вот эта белизна. Есть лживые сумерки, то есть как будто кажется, что чуть-чуть белеет, но они не являются такими четкой полосой, не отделяют. И после них не получается вот это отделение. В принципе, у нас на сегодняшний день в календаре есть высчитанное это время, можем на это ориентироваться. И, так скажем, перед этим временем мы заканчиваем сухур, можем вот чуть раньше закончить сухур и делать истигфар. Если кто-то хочет побольше уделить времени, тогда перед тем, как принимать сухур, потому что по сунне откладывать сухур до последнего времени. То есть не делать его среди ночи, а стараться максимально отложить, приблизить к времени утренних сумерок. То есть вот это время выделяем для того, чтобы мы уединились там. Еще там из привилегий этого времени, что в это время большинство людей спит. Весь мир успокоился, тишина, благодать, никакие звуки не будут отвлекать, иншаллах. Близкие тоже, так скажем, или заняты подобным, или не, по минимуму контактируют. То есть это то время, когда наиболее человек может уединиться в своих мыслях, уединиться в своем присутствии, и тогда это будет возможно ему максимально приблизить состояние, которое дает возможность покаяния, иншаллах. К сожалению, некоторые люди в это время находятся в состоянии греха. Да, они всю ночь провели в бодрствовании, но это бодрствование было в грехе, в просматривании фильмов, в проигрывании игр или что-то другое, и тогда их степень греха будет выше, чем степень греха в другое время. Почему? Потому что в это время Аллах Субхану ва Тааля дает возможность рабу покаяться. Но даже в эту в открытую, если дверь покаяния раб не уходит, а уходит в дверь греха, это усугубляет его греховность. И также обратно, если человек, так скажем, большинство людей отдалены от поклонения, то поклоняющегося в это время будет выше степень. И в это время, последнюю треть ночи, большинство людей в беспечности, хотя бы даже они спят. И единицы, избранные, только совершают поклонение, тогда степень или награда вот этих поклоняющихся, которые являются единицами, будет выше, потому что все люди находятся в беспечности. Так и, скажем, когда закончится месяц Рамадан, как правило, в праздничную ночь люди заняты подготовкой праздника, подготовкой к торжеству, застолью и так далее. Но если человек в это время уделит время для поклонения, то его степень поклонения будет больше, потому что он является и одним из небольшого количества, которые поклоняются. Итак, дальше, следующее, мы выбрали время. Теперь нам нужно выбрать место, где мы могли бы уединиться. То место, которое нам способствовало максимально сфокусироваться на поклонении. То есть, это место должно быть максимально отдалено от какого-то постороннего шума. Максимально отдалено от того, чтобы посторонние другие люди не зашли, не побеспокоили. Максимально комфортно для нас, чтобы там не было ветра, не было холодно, не было жарко, чтобы там был свежий воздух,
чтобы там не было украшений каких-то, которые могут отвлекать наше внимание. То есть максимально на то, чтобы мы не отвлекались на окружающую среду. Конечно же, чтобы наш телефон или смартфон или MacBook или любой какой предмет, который может нести нам какое-то отвлечение, принося информацию, отложить в сторону. Если даже нам нужен, так скажем, этот гаджет для того, чтобы посмотреть какое-то дуа, поставить его на режим полета, чтобы лишнее сообщение нас от этого не отвлекало. И также стараться, чтобы это место было всегда одинаковым. Когда мы стараемся каждый день или раз в неделю или с какой-то регулярностью посвящать этой процедуре, так скажем, как говорят в современной медитации, то чтобы это всегда было в одно время и в одно место. Конечно же, нужно быть в состоянии омовения. Так как состояние омовения более предпочтительно перед Аллахом Субхану ва Тааля, как будто мы идем к аудиенции высокопоставленного человека, и мы хотим, чтобы найти его расположение к нам, тогда мы помоемся, почистимся, надушимся, наденем чистую одежду, чтобы для него было приятно с нами встретиться, приятно было нас увидеть. И тогда быстрее он откликнется к нашей просьбе. Если это работает по отношению к сотворенному, по отношению к человеку, почему мы не должны это делать? Почему это не должно сработать? Прошу прощения. Почему это не должно сработать по отношению к Аллаху Субхану ва Тааля? Да, это сработает. И мы упоминали, если не ошибаюсь, что Аллах Субхану ва Тааля любит мутатахирин, очищающихся. То есть Аллах Субхану ва Тааля сам об этом нам сообщил в Коране. Поэтому нам крайне важно, чтобы мы были в состоянии омовения. И это должно быть для нас постоянство. То есть как только мы проснули, первое наше действие, извиняюсь за выражение, после, наверное, справления естественной нужды, взять омовение. Если нет потребности в справлении нужды, взять омовение первым делом. И чтобы это стало привычкой, чтобы стало, скажем, это тем, без чего мы не можем жить. Как человек, который, скажем, вышел на улицу, и он не одет, он чувствует очень стеснение, комфорт, неудобство. Так и наше состояние должно быть. Если мы после пробуждения первым делом не взяли омовение, вот этот дискомфорт должен существовать. И в течение дня дальше продолжать оставаться в состоянии омовения, и перед сном снова взять омовение. И если даже ночью мы проснулись, сходили попили воду или сходили в туалет, также взять омовение и снова с омовением лечь спать. Тогда, иншаллах, наше состояние омовения будет 24/7, и как приходит в хадисах, что наш сон будет сопровождаться, охраняться ангелами, и очень много достоинств омовения или нахождения постоянно в состоянии омовения, иншаллах. Следующее, на что нужно обратить внимание, это принять максимально удобную позу. Чтобы эта поза не способствовала тому, что мы снова заснули, и в то же время это не вызывало напряжения у нас в теле. Чтобы мы максимально могли расслабиться. Как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, что если бы успокоилось сердце, то успокоилось бы тело. То есть, если нам хочется все почесать, что-то сделать, передвинуть, значит, еще наше тело не успокоилось. Поэтому стараться находить то положение, когда мы не захотим что-то делать с нашим телом. Поэтому, как приходят праведные предки, когда они заходили в молитву, что их тела становились как столбы. И даже птицы садились на их головы, думая, что это есть неодушевленный предмет. Или когда, так скажем, что-то случалось вокруг них или с ними, они этого не чувствовали.
потому что пришло максимальное успокоение в сердце, и это распространилось, максимальное успокоение на тело. Это у нас произошло, так скажем, внешняя подготовка к тому, чтобы начать работать. И дальше уже начинается более, так скажем, непосредственно работа, подводящая нас к покаянию. Это наши мысли. Надо постараться вспомнить что-то из своих деяний, что может вызвать гнев Аллаха Субхану ва Тааля. Какую-то ошибку, какой-то грех, который мы совершили когда-то в своей жизни. Пусть это даже будет не до ислама. Пусть это будет даже, когда мы не читали намаз. Пусть даже, когда мы не знали, что такое халяль или харам, но все равно этот грех совершен. И он несет свой след и может нести след как в этой жизни, так и в будущей жизни. Потому что грех, он чреват тем, что откладывает отпечаток в нашей жизни, в этой жизни. И Аллах Субхану ва Тааля, возможно, будет отправлять нам какие-то проблемы для того, чтобы мы очистились от этого, обратились к покаянию. Так и мы можем получить наказание того, что совершали в судный день тоже, то есть зайти в джаханнам. Пусть Аллах обережет. И также еще наказание в могиле тоже может достигнуть нас. Поэтому вспоминаем все, что мы творили в этой жизни. И если получится вспомнить, и, иншаллах, получится поймать в сердце сожаление того, что мы сделали, горечь про то, которое мы говорили только что, то попытаться совершить покаяние, то есть признать свой грех и просить прощения у Аллаха Субхану ва Тааля, говорит: астафируллах ва атубу илейк, астафируллах ва атубу илейк, астафируллах ва атубу илейк, ощущая, как будто этот грех над нами целая скала, готовая упасть на нас. Как мы боялись бы этой скалы, так бояться этого греха. И понимать, что если Аллах Субхану ва Тааля захочет, эта скала упадет в нас и раздавит. И только если Аллах Субхану ва Тааля примет наше астафируллах ва атубу илейк, эта скала может подняться от нас. Если у нас получилось дойти до этого состояния, то просить у Аллаха Субхану ва Тааля покаяния, прощения, то есть говорит астафируллах ва атубу илейк, пока это состояние у нас сохраняется в сердце. Возможно, если Аллах Субхану ва Тааля даст свою милость, у нас появится желание плакать. Дать этой возможности проявиться. Дать этому чувству выйти, чтобы вышли слезы. И сколько это будет возможно продолжаться, надо, чтобы оно продолжалось. И если это случится, альхамдулилля, милость Аллаха Субхану ва Тааля. Здесь никаких наших достоинств, стараний нет. Это только милость Аллаха Субхану ва Тааля. А все, что мы сделали, это только причина, которая может стать тому, что случится, а может и ничего не случится. И если случилось так, что сердце не откликнулось, мы пытались, вспоминали, думали, размышляли, а там тишина. Сердце молчит, как будто его и там нет. Тогда переключаемся на следующее. Вспоминаем, как мы будем лежать на смертном одре. Как к нам придет ангел смерти. И перед тем, как прийти ангел смерти, мы увидим все перед собой, все, что творили в этой жизни. И в том числе те грехи, которые мы вспоминали только что, но не смогли при помощи их открыть свои сердца, или точнее, они не стали причиной открывания сердец. Потому что это сердце открывает Аллах Субхану ва Тааля. И каково нам будет, когда, если ангел смерти начнет вытаскивать наши души из нашего тела, а тело начнет душа начнет прятаться во всех
клетках, во всех маленьких, как говорится, краях нашего тела. Как нам это будет больно? И если и это нам не поможет, то вспомнить надо будет, что будет дальше. Как нас положат на носилки, завернут в саван, положат нам носилки, понесут на кладбище. Что мы будем говорить тем, которые, точнее наша душа, что будет говорить тем, которые несут нас? Давайте, быстрее, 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 что вы тянете? Или же говорить будет: куда вы меня несете? Куда вы меня несете? Остановитесь! Потому что та душа, которая увидит, что ожидает ее в могиле, она будет торопить: быстрее, быстрее, не тяните, быстрее! А та душа, которая будет видеть, что ее там ждет наказание, она будет говорить: что вы творите, остановитесь, остановитесь, я не хочу туда. И поэтому в сунне, как только человек умрет, быстрее его омыть, завернуть в саван и похоронить. То есть, если это благая душа, то быстрее дать ей возможность вкусить это благо. А если это мерзкая душа, то максимально избавиться от этой мерзости. Из каких мы будем? Посмотреть, из каких мы будем. Если это не сработает, и это не даст возможность ожить сердцу, начать трепетать в страхе перед этим моментом, то вспомнить, что нас похоронят и будут уходить, и мы будем слышать шаги уходящих, топот, и к нам уже придут два ангела в очень страшном виде и начнут нам делать допрос. Кто твой Господь, кто твой пророк, какая твоя религия, и сможем ли мы ответить им. Видя их вот этот ужасный вид, слыша их жесткий, зловещий голос, и если даже это нам не напомнит про то, что мы совершили, и что это еще тянется с нами, то дальше вспомнить, как мы встанем перед Аллахом Субхану ва Тааля в судный день. Или до этого, как мы придем в судный день, будем воскрешены. И с кем мы окажемся? С пророком, саллаху алейхи вассалям, и его сподвижниками? Или с кем-то другим? Кого мы любим? Кто в нашем сердце? Потому что пророк, саллаху алейхи вассалям, сказал: человек в судный день с тем, кого он полюбит. Под чьи знамена мы придем? И когда мы будем идти к Каусару, чтобы напиться там из воды из рая, чтобы после этого не ощущать никакой жажды, не будет ли так, что ангелы нас будут отгонять от этого Каусара? Потому что, как приходит в сунне, что люди будут со следами омовения, то есть на их руках, лице, ногах будет нур, будут идти к Каусару, чтобы испить из него. Ангелы начнут кого-то отгонять, и пророк сам сказал, будет говорить: это моя умма, это моя умма. И они тогда скажут, ангелы: ты не знаешь, что они творили после тебя, что они внесли в твою религию. То есть они были верующими, они совершали постоянно омовение, раз совершали омовение, совершали пост, но при этом что-то вносили в религию того, что не было во время пророка, саллаху алейхи вассалям. И тогда пророк, саллаху алейхи вассалям, скажет: сухкан, сухкан, бу'да, бу'да. Горе им, горе, отдаляйте их, отдаляйте. И они будут отдалены от Каусара. Окажемся ли мы среди тех, которых будут поить пророк, саллаху алейхи вассалям, из своих рук, из этого Каусара? Или из сподвижники его?
или окажемся среди тех, которых отгонит ангел. И если окажемся среди тех, которых отгонят ангелы, то посмотреть, почему, что еще осталось у нас в жизни совершенного, по поводу которого мы не совершили покаяние. И снова вернуться к своим делам и посмотреть на них. И если, инша Аллах, даст это возможность нам вспомнить наши деяния и покаяться, альхамдулилля. Если же нет, то мы дальше продолжаем путь, вспоминать, а что же дальше будет? Дальше будет сират, через который нужно пройти, под которым будет джаханнам, мост, который тоньше волоса, острее меча. И каждый будет проходить в зависимости от того, сколько у него деяний благих. Кто-то пройдет в мгновение ока, кто-то как молния, кто-то будет верхом, а кто-то будет идти, спотыкаться, падать, и крюки из джаханнама будут его стаскивать по причине его грехов. Кто-то будет падать туда. Кем мы будем? Какой у нас багаж, который нам даст возможность быстро пройти через этот мост, или же мы будем среди тех, которые стащат эти крюки вниз в джаханнам. И если все-таки окажемся среди тех, которые стащат нас крюки вниз, то вспомнить, какие это грехи. Что именно может стать причиной того, что нас затянет в джаханнам. Мы не сможем в мгновение ока пройти этот мост. Мы не окажемся среди тех, перед которым будет нур, и они ясно, четко будут видеть этот мост. Не окажемся среди тех, которых будет кромешная тьма перед ними. То есть как можно идти в кромешную тьме через мост, который тоньше волоса? Как можно попасть ногами на этот мост? Конечно, невозможно. И тогда смотреть, какие грехи могут быть причиной этой тьмы. И покаявшись, от которых мы сможем избавиться от этой тьмы, и Аллах нам даст нур. И если это мы все вспоминаем, и появляется какое-то наше движение в сердце, какие-то появляются чувства на каком-то из этих этапов, то просить прощения у Аллаха Субхану ва Тааля за эти грехи. Астагфируллах ва атубу илейк. Астагфируллах ва атубу илейк. Осознанием того, что если ты, Аллах, меня не простишь за этот грех, то я окажусь вот тут-то, вот тут-то, вот тут-то, вот тут-то на этом пути. И я не смогу быть тем-то, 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 тем-то. Аллах, прости меня от этого греха. Аллах, прости мне этот грех. Сделай так, чтобы не было его следа в этой жизни, будущей жизни. И если и это все еще не помогает, то вспомним последний момент, когда мы встанем перед Аллахом Субхану ва Тааля, когда Аллах Субхану ва Тааля будет делать расчет, после которого определит нас в место в рай или джаханнам, и Аллах Субхану ва Тааля начнет говорить: о мой раб, а помнишь такой-то день, в такой-то час,
ты совершил вот это. А помнишь ты в такой-то день, в такой-то час, ты посмотрел на запретное. А помнишь ты в такой-то день, в такой-то час, ты взял запретное, ты взял кредит, ты взял тот мал, который тебе не должен был быть. А помнишь в тот день-то, в тот-то час-то, ты про того-то сказал-то вот это. А помнишь ты в тот день, в тот час ты кого-то ударил. И так Аллах Субхану ва Тааля будет перечислять все наши деяния, которые мы не хотели бы услышать там. И какое наше будет состояние? Когда будет раб думать, все пропало. Теперь его отправят в джаханнам. Когда Аллах Субхану ва Тааля все его грехи перечислил. Представьте, когда родитель своему дитя говорит: а ты вот это сделал, вот это сделал, вот это сделал, вот это сделал. Или когда человек, его большой начальник приглашает, говорит: ты вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это сделал, и человек думает: ну все, его сейчас уволят. Это единственная работа, на которой он может зарабатывать. Нет, это не те случаи. Далеко не те случаи. Это то, когда Аллах Субхану ва Тааля, который правил этим миром и теперь решает нашу судьбу, вечность, или джаханнам, или рай, это Он. После этого уже невозможно будет пожаловаться на кого-то, обратиться к кому-то за помощью. Нет, это здесь будет поставлена последняя точка. Как может быть, можно сравнить студента, который 5-6 лет трудился, учился в университете, последний экзамен. Или он получает диплом, или нет. И то он может потом получить другой диплом, получить другой, а здесь нет, без вариантов. Аллах Субхану ва Тааля говорит рабу: вот это сделал, вот это сделал, вот это сделал. Вспомнить вот это. И вот этот момент, в который будет у каждого. То есть не будет человека, который не будет в этом состоянии. Разница только будет: или скажет: заведите его в джаханнам, или Аллах Субхану ва Тааля скажет: я тебя скрыл в этой жизни, я тебя скрою я тебя скрыл в мирской жизни, я тебя скрою в этой жизни, я тебя прощу. Среди которым из двух мы можем оказаться, никто не знает. Потому что Аллах Субхану ва Тааля всем будет предъявлять его деяния. Так что даже самые праведники будут думать: все, я погиб. Потому что нет не ошибающихся людей. Как пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: каждый потомок ошибающийся, и самый лучший тот, кто из ошибающихся кается. Поэтому Аллах Субхану ва Тааля каждому предъявит его деяния, и что будет с этим. И если даже это не сработало, но если сработало, то нужно будет каяться, говорит: астафируллах ва атубу илейх, астафируллах ва атубу илейх. И если появятся чувства, если появятся слезы, дать этому возможность выйти, пока это идет, каяться. Но это не факт, что случится в первый день. С первого раза. И нужно отчаяться от милости Аллаха Субхану ва Тааля. Потому что сказали, что вот это покаяние, которое у нас возникнет в сердце, это милость от Аллаха Субхану ва Тааля. Нам нужно будет стучать в дверь Аллаха Субхану ва Тааля постоянно. Как Всевышний в Коране говорит: «Фа'буду раббака хатта я'тияка аль-якин». Поклоняйся Аллаху, пока не придет якин, то есть несомненное. И как это приходит в объяснении в Коране, что это смерть. То есть до смерти мы должны поклоняться и в том числе каяться. Иншаллах,
если Аллах Субхану ва Тааля примет эту нашу мольбу, иншаллах, то после этого, наше покаяние, после этого наша жизнь поменяется, иншаллах. Наше сердце оживет. И если мы это оживление поймаем и будем продолжать в этом направлении, делать то, что делали, то, что дало возможность ожить нашему сердцу, то мы будем самыми счастливыми людьми в этом мире. Потому что мы будем бежать от всего запретного. Так как искреннее покаяние, тауба насуха, дает возможность сердцу, в сердце точнее появляется отвращение к греху, от которого мы совершили покаяние. То есть, если человек не мог удержаться от запретного, смотрел на запретное, то ему станет противным. Так как есть на уровне ислама. Человек, да, нельзя, я не буду смотреть. Вот так хочется туда посмотреть. А если будет истинное покаяние, то у человека будет отвращение. Даже мысли, что там будет харам, он будет бежать от этого, как бежит от огня. Как дикое животное бежит от преследования хищника. А в Коране говорит Умар Мустафа, как дикие ишаки, которые убегают. Стремиться вот к этому. И если это появится, сердце начнет оживать, и оно больше будет иметь сил, возможность совершению поклонения и избеганию запретного. Если Аллах откроет дверь от покаяния от одного греха, иншаллах откроет от другого. И тогда надо будет еще спешить и двигаться. И сладость от этого покаяния, и сладость от поклонения, от поста, от чтения Корана, от зикра будет превыше всех радостей этой жизни. Ту сладость, которую человек не может ощутить ни от чего мирского. И чем больше он вкушает это, тем больше у него есть желание, и тем больше он будет вкушать опять это. Как мы говорили про то, что когда человек попадет в рай, и он будет вкушать радости, плоды рая, то чем больше он вкушает, тем больше получает эту сладость. Эта сладость будет здесь, в нашем поклонении и покаянии, иншаллах. Вот примерно то, как мы должны учить себя каяться. Приучать свои сердца покаянию, поклонению Аллаху Субхану ва Тааля. Тогда, иншаллах, появится в нас качество му'мина, верующего человека. Пока у нас только качество муслим, у большинства людей. То есть те люди, которые делают внешние предписания. То, что приказал Аллах Субхану ва Тааля. Если человек делает это внешне, это еще не значит, что откладывает отпечаток в сердце. И становится иманом. Начните сегодня, начните сейчас это применять. Сухур недалеко. Мы можем начать готовиться к этому сухуру. И если не получится в этот сухур, готовиться в следующий. И не терять надежды, идти. И это наставление, в первую очередь, мне самому. И если не получается, и если после какого-то времени вы как-то получилось, что эту тему забыли, как только когда-то вспомните про покаяние, вы возьмите те записи, которые записали, посмотрите. Или зайдите на это видео и снова его просмотрите. Еще раз и еще раз, возможно, это станет толчком для того, чтобы начать себя готовить к тому, чтобы совершать покаяние. То есть это стремление должно с нами быть всегда. А чтобы оно было вот сейчас, здесь должно быть сильное желание этим заняться. Чтобы это стало вашей реальностью жизни, иншаллах. Мы делаем причины, результаты от Аллаха Субхану ва Тааля. Пусть Аллах Субхану ва Тааля примет от нас. О Аллах, прими от нас это желание, стремление быть среди тех, которые каются в последнюю треть ночи.
когда ты ожидаешь от нас это покаяние. О Аллах, открой нам наши сердца, открой так, чтобы они больше уже не закрывались, чтобы в них жила жизнь, текла кровь имана, так скажем. И это сердце трепетало на любое действие, которое дает тебе, которым ты доволен, которое дает нам возможность быть среди кающихся. О Аллах, дай нам ощутить горечь наших деяний, чтобы это стало толчком искреннему покаянию, которое ты примешь и через которое оживит наше сердце. Аллах Субхану ва Тааля, дай нам возможность вспомнить наши все деяния, которые могут вызвать твой грех, чтобы это не стало вспоминанием, когда ты будешь нам это напоминать в судный день. Дай нам возможность вспомнить в этой жизни, дай нам возможность покаяться, чтобы они не были нашим бременем, тянущие нас в твой гнев в этой жизни и в будущей жизни. О Аллах Субхану ва Тааля, обращаемся к Тебе. Ты, который слышит мольбы и отвечает мольбам своих рабов, открой наши сердца к любви к Тебе, любви пророка саллаллаху алейхи вассалям, жгучему желанию удовольствия Аллаха Субхану ва Тааля и жгучему сожалению о содеянных грехах, о желании бежать от всего того, что вызывает Твой грех. О Аллах, сделай наши последние слова «Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах». Сделай наши последние слова «Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах». Сделай наши слова последние «Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах». Сделай так, чтобы наша душа легко вышла из нашего тела и приняли ангелы в прекрасный саван нашей души, чтобы, поднимаясь эта душа, ангелы говорили: чья это прекрасная душа, чей это прекрасный аромат, и чтобы Аллах Субхану ва Тааля, когда вознесется наша душа, к нему скажет: я доволен этим рабом, и пусть она в умиротворении ждет своего часа, судного часа в могиле. О Аллах, дай нам возможность из тех, которые будут пить у Каусара из рук пророка саллаллаху алейхи вассалям, которые будут со сподвижниками вместе в судный день. Сделай нас тех, из которых будут под знаменами Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, под знаменами праведников, шахидов, тех, которые стремились к Твоему удовольствию. О Аллах, дай нам возможность быть среди тех, которые с легкостью пройдут через сират, и ничто не будет обременять их прохождение через этот сират. О Аллах, дай нам возможность быть среди тех, которые вместе с пророком саллаллаху алейхи вассалям, с нашими родителями, предками и с нашим потомством вместе зайдем мы в рай без расчета наказания, инша Аллах. О Аллах, дай нам возможность среди тех, которые будем созерцать Твой лик в раю. О Аллах, дай нам возможность быть среди тех, которые Ты обрадуешь прощением всех грехов, с тем, что сокрыл наши грехи в этой жизни, и Ты сокроешь эти грехи в будущей жизни. О Аллах, прими от нас, пусть даже будут наши малые поклонения в этой жизни. О Аллах, прими нашу умру. О Аллах, прими нашу тальбию, прими наш пост. Дай нам возможность в безопасности вернуться в наши края, увидеть в лучшем состоянии нашей семьи и вместе с ними стремиться к Твоему удовольствию. О Аллах Субхану ва Тааля, если Ты нас не простишь, то мы будем среди тех, которые потерпели убыток. О Аллах, открой нам милость в этой жизни, одари нас халялем в этой жизни, убереги нас от запретного, зная или не зная, мы в это зайдем. Дай нам баракат в нашем имуществе, баракат в наших детях, в нашей жизни. О Аллах Субхану ва Тааля, оставь после нас праведное потомство, которое будут нам делать дуа до судного дня. О Аллах, обрадуй нас тем, что мы встретимся с нашими родителями, предками, что они были из ахль иман. О Аллах, Тебе мы обращаемся, у Тебя мы просим, и Тебе мы каемся
У Тебя просим прощения за все наши грехи, которые мы совершили, зная или не зная. Ты только прощающий этим. Ты только одаряющий прощением. О Аллах Субхану ва Тааля, прости наши грехи и заведи нас в рай без расчета и наказания. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар. Бирахматика я архамар рахимин. Пусть Аллах примет нами наши скромные деяния. Баракаллаху фикум. Субханаллах. Алхамдулиллахи ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейх.